Посмотри, какие у тебя картины были раньше. Вот это красиво, вот это прямо искусство. Я отвечаю, в современном мире уже нет необходимости рисовать все до пыльного блеска, как малые голландцы эпохи Возрождения. Есть фотоаппараты, нейросети, фотошопы и куча всего того, что рисуют очень круто и очень внимательно и очень детально. В современной действительности главное, чтобы художник был индивидуальным и эмоциональным. Чтобы его картинам было сразу понятно, что это писал именно этот человек. И второе, чтобы эти картины вызывали эмоции у зрителей.